Здравствуйте, в эфире новости Татарстана, в студии Даяна Саитова. И начинаем с истории ТССР. Итак, 4 июня 1996 года в Госсовете Татарстана прошла встреча с кандидатом в президенты России Михаилом Горбачевым. В этот же день, в 1998 году, в Казани завершился 4-й международный театральный фестиваль тюркских народов «Наурус». Впервые его провели в Алма-Ате в 1989 году. После распада СССР ежегодный фестиваль не проводили. Возродили благодаря инициативе Татарстана. В 2009 году его решили проводить раз в 2 года. Это событие прошлого, сейчас о главном на сегодня. Тест-драйв, электробусы и новый бассейн. Объект стоит 277 миллионов. Больше половины этих средств – это средства федерального бюджета. Чем в будущем могут заменить маршрутки и в каких районах ждать открытия новых бассейнов, расскажет Салават Мухаммадуллян. Защитный костюм за 1 минуту. Начинали мы там где-то от 100 штук, и уже в 3 раза как-то подняли вот этот вот уровень. Где в Казани шьют защитные костюмы и хватает ли их в республике, узнала Вероника Гайнутдинова. Технологии комфорта. Швы будут проклеиваться вот таким очень клейким материалом. Какими методами устраняют недостатки на соципотечных домах Казани и что делают, чтобы не допускать новых, увидел Рамиль Шайдуллин. Пилотная республика по беспилотникам. На одном языке уже можно говорить с западными технологиями. Когда по городам Татарстана будут ездить автомобили без водителей и насколько это безопасно, узнавал Сергей Хайдаров. Тест-драйв электробуса, новый бассейн и обновленная площадь Азатлык. Такой насыщенной на события сегодня выдалась рабочая поездка Рустама Минниханова в набережной Челны. Президент оценил новые продукты от КАМАЗа, прогулялся по реконструированному парку и открыл бассейн. Салават Мухаммадуллин о новшествах Автограда. И сказка стала былью. Это камазовский электробус. Ему позавидуют иномарки бизнес-класса. Здесь и медиасистемы, Wi-Fi, слоты USB, климат-контроль, полная зарядка, хотя привычнее полный бак, всего за 10-15 минут. Это 2 полностью электромобиля. Возможно, вы не поверите своим ушам, но это наши КАМАЗы. Как и электробус, они ездят исключительно на электричестве. Супер. Хороший пролет. Очень плохой дизайнер сделал. Кстати, электробус в будущем, возможно, будет возить детей в этот новый бассейн юбилейный. 6 дорожек, трибуны на 50 человек, плюс зал сухого плавания и помещение для тренировок. Так теперь будет начинаться путь челнинских чемпионов. Тренировались онлайн, был у нас зал, также проходил по расчет программ. Конечно, по воде соскучились. Сейчас ждем, когда будут полноценные тренировки, чтобы вернуться в свою форму. Бассейн построили меньше, чем за год. И первыми в деле его проверили как раз синхронисты. В день бассейн сможет принимать до 600 человек. Заниматься здесь будут и школьники, и профессионалы, и любители, и люди с ограниченными возможностями. Объект стоит 277 миллионов. Больше половины этих средств – это средства федерального бюджета. Мы искренне благодарны федеральному правительству, Министерству спорта за ту поддержку, которая оказана нашей республике. Бассейн построили в рамках федерального проекта «Спорт. Нормы жизни». Он входит в нацпроект «Демография». Я поздравляю всех жителей набережных Челнов. Спасибо всем, кто работал над созданием этого великолепного центра. Прежде всего, конечно, строителям и республике, руководству республики. Очевидно, что проделана огромная работа. Такие же бассейны планируют открыть в этом году в Высокогорском и Муслюмовском районах. Я бы сделал спортивные площадки. Такой совет от президента получают строители площади Азатлык. Сейчас идет благоустройство в рамках программы «Комфортная городская среда». Особенно челнинцев прельщает амфитеатр. Да, мне очень нравится это место. Я люблю здесь фотографироваться, проводить время с друзьями. Рустаму Минниханову рассказали и историю города. Она запечатлена на этих фотографиях еще с середины прошлого века. Салават Мухаммадуллин, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Набережные Челны.
Поплавать в новом бассейне челнинцы смогут уже завтра. Премьер Алексей Песошин подписал постановление о снятии части ограничений. Так, с 5 июня откроются бани, сауны и религиозные сооружения. В храмы, мечети и синагоги нужно будет ходить в масках и перчатках. Количество посетителей ограничено. Дополнительно завтра начнут работать фитнес-центры. Откроются и торговые комплексы. Правда, пока только в 31 районе. Социальная дистанция и меры защиты все еще необходимы. Сегодня в Татарстане подтвержден 51 новый случай коронавируса. Все они контактные. Большинство – это жители Казани и Челнов. 18 человек госпитализированы, 33 лечатся на дому. За сутки в республике выздоровели 139 человек. Жертвами пандемии становятся и сами врачи. По данным Минздрава России, 101 медик на сегодня считается погибшим от коронавируса. Со слов самих врачей, многие заразились еще в самом начале из-за отсутствия специальных средств защиты. В Татарстане же сегодня в больницах поддерживается их недельный запас. Из того, что удалось вовремя перепрофилировать часть производств. Костюмов катастрофически не хватает. Они используются повторно после замачивания в спирт. Это видеообращение на днях записала фельдшер из Карачаева-Черкесии. Врач контактировала с зараженными ковидом без средств защиты. Просто потому, что им их не выдали. Таких просьб о помощи за время пандемии в стране сотни. Средств защиты у нас нет. Медики о нехватке костюмов пишут в Санкт-Петербурге, в Приморье. Вот петицию создали ярославские врачи. Те, кто спасает жизни другим, должен бороться и за свою. На начало июня, по данным Минздрава страны, от коронавируса умер 101 медик. Проверить запасы средств защиты 1 июня регионам снова поручил премьер Михаил Мишустин. Мы специально предусмотрели дотации из федерального бюджета на приобретение средств индивидуальной защиты. Но, тем не менее, по поступающей информации в регионах ситуация с наличием СИЗ в медучреждениях разная. То есть есть потребности для медработников. Татарстан всегда имеет как минимум недельный запас средств защиты. Если возникнет необходимость, готовы увеличить производство. Это швейный цех предприятия «Казхимнии». Входит в госкорпорацию «Ростех». Еще в марте оборудование простаивало. Во время пандемии здесь начали шить защитные биологические костюмы. Мы начинали со 100-150 изделий в день. На сегодняшний день мы вышли на уровень 400-450 изделий в день. Работает бригада из 23 человек. Это поточное производство. Его внедрили по национальному проекту. Планировали позже, из-за пандемии пришлось ускорить. Пандемия конкретно на этом предприятии просто пример того, что мы быстро мобилизовали ресурсы. Мы направили группу консультантов, которые обладают компетенциями. И они быстро реализовали этот проект здесь. С правой стороны приходят ноги, сшиваются ноги. Они переходят сюда в центр. С этой стороны приходят руки, рукава и пришивается к ним капюшон. Потом все это перемещается в центр, и здесь уже создается костюм. Таким образом, сотрудникам не нужно вставать, перемещаться, все на вытянутую руку. Раз увеличить пошив защитных костюмов удалось, сложно представить, но и за счет вот таких застежек. Как видно, здесь они пришиты. Чтобы это сделать, нужно было открыть замок, пришить одну липучку. Закрыть замок, отметить вторую липучку, опять открыть замок, пришить ответную липучку. И весь этот процесс занимал до 5 минут. Теперь же это дело нескольких секунд. Застежки просто приклеиваются. Здесь с конвейера каждую минуту выходит один комплект. Отсюда в медучреждения и санитарным службам. И не только Татарстана, но и в другие регионы. Вероника Гайнудинова, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Татарстан простился с легендой борьбы Кореш. На 45-м году жизни скончался альметьевский спортсмен Ильяс Галимов. Один из самых титулованных батыров современности, за свою карьеру выиграл всевозможные награды. От сабантуев до золотых медалей чемпионата мира. Ильяс Галимов – борец и судья, многократный чемпион Татарстана и России, обладатель звания «Лучший спортсмен Татарстана» 2017 года. Скончался он от двусторонней пневмонии. Похоронили спортсмена на родине в селе Старая Каменка Черемшанского района. К другим темам. В Казанском микрорайоне Салават-Купере сегодня рассмотрели десятки жалоб жильцов по недоработкам в квартирах. Замечания разные. От неприбитого плинтуса и до холодных стен. Но основные жалобы – это сквозняки. Причины будут устранять, используя новые материалы. Какие и почему этого не делали раньше, узнал Рамиль Шайдуллин. Мы считаем, есть необоснованные замечания, когда житель приходит, берет линейку уровневую, и начинает мерить, требует, чтобы даже миллиметрового зазора не было. Однако много и обоснованных. Жители Салават-Купере жалуются на реальные ошибки строителей и проектантов, которые привели к холодным стенам, полам и продувающим углам. Все жалобы разбирает специальный штаб. В основном у нас самая больная тема – это продувание, о котором жители обращаются. Это
Некомфорт, температура, холодные стены, полы. Когда я вешал гардины, и в это время почувствовал, как продувает этот воздух. Мы рассказывали об одном из таких примеров. Купив квартиру в Салават-Купере, Насих Шарипов обратил внимание на постоянный холод. Когда стало понятно, что это недоделка, обратился в Госжилфонд. Пришли, посмотрели, создали этот акт, и через месяц устранили. Таких же жалоб немало и сегодня. На рассмотрении Госжилфонда 350 обращений. Все они именно по продуванию. У нас швы заполнялись монтажной пеной, которая, к сожалению, она не имеет, точнее, имеет память свою, и при раскрытии швов она тоже теряет свою, так сказать, целостность. Именно это и стало, замечают строители, одной из причин продувания. Когда дома в первую очередь дали усадку, ветер стал проникать именно через швы. В свежих домах уже не так. Мы стоим у дома, где непосредственно видно, как по новым проектам строят сейчас, чтобы ветер не пропускал, используют новые технологии и материалы. Вместо старых утеплителей новые, вместо газобетона силикатный кирпич. Но и прежние зазоры тоже не оставят без внимания. Все их уже начали заполнять новыми видами герметиков. Будут применяться герметики. Потом, если зазор будет позволять, то будет использоваться вот такой эластичный материал типа Велотерм. Материалы не пропускают ветра, имеют запас прочности, проникают в любые расщелины. К холодам, планируют строители, ни одна квартира не останется необработанной. Рамиль Шайдуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Кого снесут снесенные дома в Зеленодольске? Читайте в интернет-газете «Реальное время». На Большом Казанском кольце сейчас полным ходом идут строительные работы. Промежуточные результаты прокладки участка от улицы Мидхата Булата до Технической сегодня увидел мэр Казани Ильсур Метшин. Ежедневно над крупнейшим дорожным проектом работают 60 специалистов и до 35 единиц спецтехники. Проект планируют завершить к концу лета. Сейчас строители укладывают трамвайные рельсы. Новая дорога соединит промзону между Волгой и озерами Кабан с жилой частью. А трамвайный путь будет самым длинным в России. Важнейшая артерия и важнейший проект. Мы благодарны федеральной программе безопасности дорожного движения, президенту нашей республики, который в этом году, благодаря по совокупности всем программам, 7,5 миллиардов рублей будут вложено в строительство, реконструкцию, капитальный ремонт наших дорог и строительства. По новой дороге смогут ездить и беспилотные автомобили. Их внедрение в повседневную жизнь обсудили сегодня лучшие специалисты в области интеллектуальных транспортных систем. Что мешает запустить их на дороге прямо сейчас, разработчиков выслушал Сергей Хайдаров. Еще вчера авто без водителя казалось фантастикой. Сегодня это реальность. Татарстан в этом один из пионеров. Беспилотники производят КАМАЗ, а такси без водителя обслуживает Иннополис. Спасибо поддержке Республики Татарстан, благодаря которой мы запустили первую эксплуатацию беспилотных автомобилей в Европе. Это очень здорово. Мы рассчитываем на то, что наше плодотворное сотрудничество будет продолжаться. Спасибо. Да, на вашей машине только герба Татарстан, что-то я не видел, может появится. Можем обсудить. Как сделать все дороги умными, автомобили самостоятельными, сегодня во время вебинара с экспертами из России и Европы обсуждал Рифкат Миниханов. По его словам, технологически республика готова к внедрению беспилотников, а вот законодательно не совсем. К примеру, кто будет отвечать, если такая машина попадет в аварию? Мы чуть-чуть уступаем в плане правового поля. То есть нормативные документы, то, что связано с стандартизацией, с применением различных ГОСТов. Вот с этим чуть-чуть есть вопрос. Но можно ли доверять роботам на дорогах и безопасны ли они? Волнующий многих вопрос экспертам задал Рифкат Миниханов. Опасения идут просто от отсутствия опыта. Как только люди смогут испытать на себе все преимущества такой технологии, я думаю, что все вопросы отпадут, и никого силой загонять в беспилотный автомобиль не придется. Республика Татарстан – это один из лидеров в России по развитию интеллектуальных транспортных систем. И появление беспилотных машин в городах нашей республики – это всего лишь вопрос времени. Этот процесс должен еще больше ускорить. Международный форум «Казань Digital Week», который пройдет в столице республики уже в сентябре этого года и соберет на своих площадках лучших специалистов в этой сфере со всего мира. Сергей Хайдаров, Александр Лобанов, ТНВ «Казань».
В татарстанской глубинке о беспилотных машинах и не мечтают. Главное, чтобы доехала автолавка, пусть и с водителем. Чтобы машины действительно доехали, их значительно улучшили. Сегодня министр сельского хозяйства вручил ключи от 7 новых автолавок районам республики. Они закуплены по специальной президентской программе. Новые магазины на колесах оценила Алия Хрудинова. Если раньше у нас стояла здесь ларь и витрина, то мы сейчас сделали как единая столешница. То есть для удобства получается у нас продавца. А еще ларь-морозильник, холодильник, шкаф-купе, генератор, который переместился внутрь фургона. И как же без рукомойника? Сегодня 7 таких автолавок разъедутся по районам республики. Поздравляем, новый автомобиль. Все благодаря президентской программе. 70% от стоимости автолавок берет на себя бюджет республики. Для Дрожжановского района это уже 4-я машина. Лавка на колесах будет обслуживать 4 деревни. В многих селах уже нет таких магазинов. Они могут любую точку, да, вот именно вот тем удобно, что пенсионеры до дома могут пенсионерам отвезти продукты. А вот в Аксубаевском районе такая автолавка первая. Ее ждут аж в 23 населенных пунктах. Это мечта не просто вот наша организация, мечта всего населения. Довезет автолавка продукты местных фермеров и до Питера. Весь ее грузовой отсек – морозильная камера. В Санкт-Петербурге очень любят Татарстан. Они прям в восторге от наших продуктов. Они влюблены в Татарстан. 106 автолавок уже обслуживали без малого 900 деревень и сел Татарстана. В период пандемии их число выросло до 1300. К слову, обновилось не только оборудование для торговли, но и технические характеристики самой машины. Усиленные рессоры, проходимость автомашины, экономичность, они и на газе, и на бензине. Все эти вот с каждым годом мы по просьбе продавцов, по просьбе водителей, мы какие-то, значит, изменения в конструктив производим. Помимо автолавок, в одном из районов Татарстана начнет колесить и вот эта легковая машина по проекту «Цифровая деревня». Теперь сельские жители смогут не только покупать продукты сами, но и заказывать их онлайн с доставкой на дом. В этом году на реализацию программы выделено 28 миллионов рублей. Это значит, что сельский автопарк пополнит 30 торговых машин. Эти автомобили нужно использовать, максимально использовать. Ни в одном регионе такой государственной поддержки нет. Это мы только про автолавки говорим, а у нас еще есть объекты, модульные объекты торговли, магазины. Следующие автолавки района республики получат уже в июле. За последние 3 месяца каждая такая машина выезжала 5 раз в неделю. На треть вырос и товарооборот на селе. Алия Хайрудинова, Адель Мендубаев, ТНВ, Татарстан. Это новости Татарстана, и смотрите далее. Ловись, рыбка. Мы ее кормим каждые 4 часа. Они нас уже узнают. Как жители Лениногорска выращивают царскую рыбу и почему их экофорель популярна даже за пределами республики. Филюза Хамидуллина. Масштабное преображение. Открываются очень красивые виды, очень приятно смотреть. Как изменилось набережное озера Кабан, увидел Рамиль Галиулян. Сегодня 25 руководителей национально-культурных автономий наградили памятными медалями столетия ТССР. Их вручил Фарид Мухаммедшин. Он отметил, за 100 лет республика сделала серьезный шаг в своем развитии. Сегодня Татарстан в числе регионов-лидеров страны. Все эти достижения многонационального народа. Особо глава парламента отметил вклад автономии в формирование мира и согласия. Ассамблея народов объединяет 240 национально-культурных автономий. Кто-то больше, кто-то меньше. Но все мы вот единой командой вносим огромный вклад в мир, в согласие и в жизнь нашей республики. В Госсовете Татарстана предложили правительству России новые меры поддержки малого и среднего бизнеса в условиях пандемии. Планируется увеличить годовой объем закупок у предпринимателей и повысить минимальную цену закупки. Об этом говорили на заседании Комитета по экономике. 14 миллионов просмотров набрали онлайн-мероприятия от Минкульта Республики во время пандемии. Об этом сегодня журналистам сообщила Ирада Аюпова. По словам министра, к трансляциям присоединились зрители не только из Республики и России, но и Италии, Польши, США, Израиля и других стран. Продолжается реализация контрактов в рамках национального проекта. В этом году на развитие отрасли республики выделено около 230 миллионов рублей. После открытия посетители появились в музеях и библиотеках. Театр же пока в отпуске. Ключевая проблема для творческих коллективов – потеря прибыли. И если у гостеатров есть поддержка из бюджета, то у частных ее нет. У нас есть гранты на постановочную деятельность. Обычно мы их выдавали для государственных театров.
для негосударственных театров это была бы ощутимая форма поддержки. И мы сейчас смотрим с точки зрения расходования этих средств, чтобы театры не стали заложниками ситуации, когда они грант получат, а расходовать средства не смогут. 1000 удовольствий за 2000 рублей. В Татарстане запустили первые туристические маршруты для жителей республики. Во время пандемии татарстанцы могут проехать по самым знаковым местам республики. По стоимости путешествия сравнимо с 3 походами в музей, а здесь их десятки. Дело в том, что охотничьих собак в таком количестве не было. Фрагменты тысячелетней истории города в глине, камне и песке. Этот исторический квартал – один из пунктов туристического маршрута в Елабугу для тех, кто хочет путешествовать по республике. Мы предложили 4 программы, то есть на выбор. Любой приехавший к нам турист со своей семьей, там, 1 или до 10 человек, может выбрать один из этих маршрутов. Шишкинские места, музей истории города и даже переодевание в гусарские костюмы. В программе десятки знаковых мест и еще больше активностей. Все то, чем славится Елабуга, можно узнать всего за 2 дня. За 2 дня, 2 выходных, всего за 2200 рублей, в которые включено и проживание, и питание, и экскурсии полноценные, плюс еще дополнительные музеи, дополнительные преимущества от музеев, как там чаепитие и прочие интересные вещи. Это позволит людям познакомиться с историей города, познакомиться с культурой и людей, которые здесь живут. Это бывший хирургический корпус старой Елабужской земской больницы. Здание было построено в 1881 году. Одна из точек – уникальный музей медицины Бехтерева. Скоро ему исполнится почти 1,5 века, но здесь по-прежнему берегут его дух. Артефакты и документы той поры хранят и показывают всем приезжающим. Я считаю, что это предложение именно для тех людей, которые сейчас немножко заскучали. А мы все немножко заскучали, это правда. Закрыты границы, нельзя куда-то поехать даже в какой-то другой регион. Ну что ж, пора открывать свой родной край. Экскурсии в Елабугу организуют в рамках программы «1001 удовольствие за выходные». В субботу и воскресенье туристов из Татарстана уже ждут в Елабуге, Чистополе, Камском устье и Болгаре. Рамиль Шайдуллин, ТНВ, Елабуга. Туристы уже знают рыбные места республики. Одно из них в Лениногорском районе появилось год назад. Семья начала выращивать радужную форель. Специальное оборудование закупили благодаря гранту национального проекта «Малое и среднее предпринимательство». Как экзотическая для наших мест рыба приспособилась к татарстанским водоемам, увидела Филюза Хамидуллина. Мы ее кормим каждые 4 часа. И они нас уже узнают. К царской рыбе и подход особый, говорит фермер Руслан Ефремов. В этом садке больше полтонны форели. Питание у них почасовое, комфортная температура 13 градусов. Рыба хищная и прихотливая. Корма только импортные. Закупают во Франции. Форели необходимо большое количество проточной воды для нормальной жизнедеятельности также. 3 бассейна, садки, инкубационный цех – это одна из крупных семейных ферм республики, где выращивают радужную форель. Построили ее год назад Джейхун Намазов и его сын Руслан Ефремов. Каждый бассейн у нас построен по своей технологии. Мы тестировали, пробовали, искали наилучший вариант постройки бассейна. Форель – горная рыба. Для нее самое главное – это температура 13 градусов и уровень кислорода. Такой пруд нашли здесь, в Лениногорском районе. Здесь родниковая вода попадает прямо в бассейн. Такая вода идеальна для царской рыбы, говорят фермеры. Мальков мы кормим 16 раз в сутки. А здесь мальки. Весной запустили инкубационный цех. В яслях, так в шутку называют его фермеры, 50 тысяч икринок. Специальное оборудование закупили благодаря гранту «Агростартап». 50 тысяч икринок даст в дальнейшем, через 1,5 года, 50 тонн товарной рыбы. Этот цех рассчитан на 80 тысяч мальков. Рыбопосадочным материалом уже заинтересовались соседние регионы. В планах выйти на объем 100 тонн товарной рыбы и 5 тонн рыбопосадочного материала в год. На данный момент у нас в хозяйстве 12 тонн форели. Данной мощности, честно говоря, не хватает. Поэтому мы сейчас активно ищем инвесторов. Мечтают построить и цех по производству полуфабрикатов, а также благоустроить территорию хозяйства. Расположенную в живописном месте ферму уже стали посещать туристы. Филюза Хамидуллина, Эрик Хабибуллин, ТНВ, Лениногорский район. Туристы уже вовсю гуляют и по обновленной набережной озера Кабан. Здесь появились зеленые зоны, обустроенная палуба и даже домик для лебедей. Работы велись в рамках программы развития общественных пространств Татарстана. Чтобы показать все красоты, по набережной прогулялся и Рамиль Галиуллин.
Набережная озера Кабан – одно из излюбленных мест как жителей, так и гостей города. Открытие нового участка от улицы Татарстана до памятника Марджани стало настоящим подарком к летнему сезону. Что изменилось? Давайте посмотрим. На пешеходных дорожках здесь уложено специальное покрытие. Появилась велотрасса. Плавучая сцена, детская площадка, пирс. Те, кто на набережной впервые, могут не бояться. Они точно не заблудятся. Для удобства здесь установили такие указатели на русском, татарском и английском языках. Однозначно украшение. У нас тоже очень красивый город. Но Казань, она другая, конечно, по архитектуре. Нам очень понравилась широта. И озеро хорошее, и облагородили. Благоустроенный участок стал настоящим зеленым островком. Здесь будут расти десятки новых деревьев и сотни цветущих кустарников. Казанцы признаются, это место словно создано для долгих прогулок. Перекрыли дорогу для машин, то есть можно спокойно гулять с детьми. Открываются очень красивые виды. Видно то, что вложили, постарались, красиво. Гуляя по набережной, можно насладиться не только красивыми видами, но и живописью. Прямо здесь расположилась выставка под открытым небом. На этих плакатах изображены образы жителей Татарской слободы 20 века. Немножечко поиграли, найти себя как архетип женский. Тут очень много интересных образов. Там, где будет прокат лодок и катамаранов, работы еще ведутся. Не забыли даже о лебедях. Для них построили вот такой домик. Как видим, здесь создано все для удобных прогулок, как детей, так и взрослых. Набережное озеро Кабан стало настоящим живописным уголком в центре города. Рамиль Галиуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. А у нас на этом все. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте, Инстаграм. Сейчас прогноз погоды. До встречи. Поговорим о погоде в ближайшие несколько минут. Здравствуйте, в студии София Егорова. Компания «Данил Мастер» работает в прежнем режиме с соблюдением всех правил безопасности. Не откладывайте заказ и радуйтесь своей новой кухне или шкаф-купе уже сейчас. Звоните 2-167-166. «Данил Мастер» с заботой о вас. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Бавлах и Азнакаево облачно, ожидаются дожди. Станет чуть теплее, плюс 21-22 градуса. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге облачно. Пройдет дождь, днем плюс 21. Станет теплее в Агрызе, Менделеевске, Актаныше. Велика вероятность осадков. В Арске, Кукмаре и Балтаси небо затянет дождевыми облаками до плюс 22. В Болгаре, Дрожжином и Буинске такая же ситуация. Облачно и сыро, плюс 23. В Альметьевске, Чистополе и Мамадыше дождь будет идти с самого утра и до вечера. 21-23 градуса выше 0. Спонсор показа – федеральная сеть медицинских центров «Доктор Рост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза, без операций, с помощью передовых технологий. Приходите в «Доктор Рост». Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. В Казани ожидается облачная погода. К вечеру местами возможны дожди. Ночью около 16 тепла. А днем потеплеет до 23 градусов выше 0. Ветер западный, умеренный. Атмосферное давление 755 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 67%. Магнитное поле Земли спокойное. На этом наш выпуск завершен. До свидания.